привет! Пару месяцев назад обнаружил то, что у меня небольшой стук в руле есть. Как бы не стал заморачиваться, ничего не смотреть. Ну, в общем, забил на это и как бы ездил дальше. До того времени, как этот стук не усилился. То есть, получается, через 2 месяца стук в руле все больше и больше был. В итоге сразу подумал, что, возможно, у меня рейка уже все либо под ремонт, либо под замену. Но хотя пробег еще не такой уж большой, и поэтому думал просто банально ее закрутить, рейку. Ну, там бывает расслабляется она и в итоге стучать начинает. Или просто же, там, допустим, наконечники, да, у вас там уже под замену, они могут также стучать. В итоге стал узнавать, что у меня стучит. Ну, когда вы, допустим, резко дергаете руль, это вам сейчас немного позже все покажу. Когда вы, допустим, дергаете руль, вы уже на свой слух определяете, где у вас стучит. Допустим, под ногами, там, в середине или еще там где-то. Ну, в общем, такой примерно стук. И вот когда я вот резко крутил руль, то есть у меня вот такой вот люфт. Вот слышно, наверное, вам. Вот, если так вот резко начать крутить руль, дергать, то слышен стук. И уже определяете, где у вас стук. В моем случае это как раз под ногами, где находится рейка. Дальше я позвал второго человека, потому что вам по-любому нужен будет второй человек, чтобы вы смотрели под капотом, где вот именно у вас там происходит стук. И также второй человек будет дергать руль. В общем, когда вот дергали руль, я стал смотреть уже, ну как у меня, как его, называется-то, рулевые тяги, точнее наконечники, они новые, и в них проблем как бы не должно быть. Ну, там копаться даже в них нету смысла. Дальше я стал уже просто руку засунул и на тягу саму начал от рейки, получается, отражаться такой стук. Ну, как раз по этой тяге. Ну и понял то, что возможно, что сами тяги, вон, как видите, в середине, немного ослабли болты на них. То есть вон 2 тяги у нас, также 2 болта и скоба, которая не дает якобы открутиться. Ну, в общем, когда второй человек дергал руль, уже было точно видно то, что люфтит прямо там, то есть сами рулевые тяги. Как раз таки вот ближе, вот где вот, как вам показать-то еще. В общем, вот здесь вот примерно, так вот покажу вам, так как раз сточилось немного железа, как раз вот где вот люфтило. То есть у меня, получается, с 2 сторон он люфт был и немного сточило. Ну, наверное, видно с правой стороны, вот там вот такую полосочку небольшую. Вот это как раз таки немного сточило железо об рейку. Ну, тут, в принципе, просто затянуть вам, либо накидным ключом попробовать. Но как у меня ключа на 15 нету, попробую головкой открутить. Смотрим, что получится. Конечно, там, в принципе, головка тоже, да, можно подкрутить. Сейчас отверткой, конечно, скобу отсоединю и тем самым попробую открутить, точнее закрутить наши болты и посмотрим, пропадет этот люфт или нет. Так что сейчас попробую все это сделать. Вот так, кстати, вот поменял я
эти патрубки силиконовые. Так вот теперь выглядит все. Ну, в общем, сейчас затяну, и дальше будет видно. В общем, ребят, закрутил я. Да, там немного, в общем, ослабла у меня тяга. Но все безуспешно, как говорится. Люфт все равно есть, стуки есть. Точнее, люфта нету, стуки есть. Но уже как поменьше. Немного. Ну, неощутимо, как поменьше. То есть, получается, тяга немного ослабла, я его докрутил. Так вот. Короче, придется ехать смотреть саму рейку. Возможно, просто как сказал, просто ее закрутить, саму рейку специальным ключом. И в принципе-то и все. А если уже что-то в рейке сломалось, износилось и тому подобное, то уже придется либо на ремонт ее сдавать, если, ну, хотя в моем случае я думаю отремонтировать вариант, там и изношенные детали. Ну, это посмотрим. Надо сначала на диагностику съездить, узнать, что у меня там. А так вот еще вот знаю, если в зубе, допустим, ну вот где вот ходит как раз рейка, и вот как мне знакомый говорил, на X-Ray у него на ладе, у него за 3 года уже эти зубчики, короче, износились. То есть они как бы вот именно вот эти зубчики, они уже идут полностью с рейкой. То есть они не отремонтировать их, в общем. Либо рейку покупаешь, либо выкидываешь. Так что вот такие вот дела. Я думаю, в сервисе мне поменяют минимум там что-нибудь. Надеюсь, рейку мне не надо менять будет. А если надо будет, то ладно, поменяем. Конечно, рейка-то много стоит, дорого. Бывают, кстати, еще ремонтные рейки. Ну, бэушные они уже, то есть ремонтные, в принципе, недорого. Ну, фиг знает, блин. Опять же, сейчас как детали вот делают. Как вот сказал, вот на X-Ray уже за 3 года износились эти зубчики как раз. И не знаю, если даже новую рейку покупать, то опять же, сколько она проходит. Ну, в общем, пока такая вот ситуация в данный момент. Будем смотреть, копать, что дальше делать. Ну, во-первых, диагностика на по-любому. А там уже видно будет, что менять. Ну, а так вот насчет тяг, вот да, вот они откручиваются, вот эти тяги. И вот я вот сейчас вот докрутил их, они немного ослабли у меня. Я докрутил, в общем, и ну, нормально, в общем, все там сделал. Теперь очередь уже за основной рейкой. Так что вот. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.